Столетие со дня рождения Героя Советского Союза Владимира Лонгинова в Доме правительства Якутии прошло торжественное собрание, где вспоминали подвиг якутского воина. Перед приглашенными и родными героя развернул свою небольшую выставку историко-архитектурный музей села Танда у Салданского улуса, где Владимир Лонгинов родился и жил до 8 лет. Да тут подлинная грамота Героя Советского Союза. Вот обратите внимание, тут написана фамилия, сперва было написано Логинов Владимир Денисович, а затем вот прибавили букву Н, Лонгинов. Очень такая интересная история. Их настоящая фамилия Логинов, но по настоянию святого Иннокентия Вениаминова, архиепископа якутского, вот когда его прадед служил на Камчатке, он присвоил ему сан священника и сказал изменить фамилию на более звучную, на Лонгинов. Владимир Лонгинов родился 2 сентября 1919 года в селе Танда, ныне Баягантайского наслега у Салданского улуса Республики Саха-Якутия, в семье православного священника. Тема преемственности в семьях священников, в династии священнических, она очень такая интересная. И оказалось, что в династии священников Лонгиновых 6 поколений священников. Началась она в XVIII веке в новгородских землях. Хочется отметить, что в семье значит, были примеры очень яркие, которые люди пассионарные, которые обладали какими чертами, может быть, врожденными чертами характера. И вообще священник – это профессия и дело самоотверженное. Человек отвергает самого себя, все свои желания, все свои, значит, какие-то мирские предпочтения. И поэтому, значит, вот и соответствующее воспитание, значит, вот, видимо, священники давали. Поэтому получился такой яркий человек, такая личность героическая. Но с другой стороны, это говорит о том, что героем может стать каждый. Главное – относиться ответственно к себе и окружающим. Окончил начальную школу в селе Берие у Салданского района, учился в школе в Верхневилюйске, работал финансистом в селе Томпо и инспектором госстраха в городе Якутске. В августе 1941 года был призван в Красную армию Якутским горвоенкоматом. На фронте стал пулеметчиком. Как командир пулеметного расчета участвовал в освобождении Воронежа и Украины. Особо отличился при форсировании Днепра. В ночь на 25 сентября 1943 года одним из первых на подручных средствах со своим пулеметным расчетом форсировал Днепр в районе города Канев, Черкасская область, Украина. Огнем прикрывал переправу подразделений полка и поддерживал их бой по захвату плацдарма. Уничтожил более 80 офицеров и солдат противника. Указом Президиума Верховного Совета СССР от 25 октября 1943 года за успешное форсирование Днепра, прочное закрепление плацдарма и проявленные при этом отвагу и геройство сержанту Лонгинову Владимиру Денисовичу присвоено звание Героя Советского Союза. Высокие награды Родины герой получить не успел. 18 ноября 1943 года при отражении контрудара противника он погиб. Долгое время считался пропавшим без вести. Похоронен в братской могиле в селе Пшеничники Каневского района Черкасской области. Награжден орденом Ленина. Имя героя увековечено в родной Якутии. В городе Якутске, в селах Барагонцы и Танда есть улицы Лонгинова. На аллее героев села Барагонцы и в селе Танда установлены бюсты. Мемориальные доски открыты на здании якутского филиала Росгострах и на здании школы в селе Берие. В 2005 году имя Лонгинова присвоено Атамайской средней общеобразовательной школе.
Имя героя Владимира Лонгинова увековечил благодаря кропотливым поискам сотрудник Якутского областного партийного архива Петр Васильевич Гоголев, который в 1965 году рассказал родным Владимира Денисовича Лонгинова о его геройском подвиге, о высокой награде Родины. Петр Васильевич Гоголев является родным дядей председателя Государственного собрания Илтымена Якутии Петра Гоголева. Грамота Президиума Верховного Совета СССР о присвоении Владимиру Денисовичу Лонгинову звания Героя Советского Союза была передана на хранение его сестрам. Родные и близкие уже десятилетиями хранят память о своем герое. Это отметила в своем выступлении на торжественном собрании вице-премьер правительства Якутии Ольга Балабкина. Мы отмечаем на республиканском уровне и вспоминаем тех, кому бы сегодня исполнилось 100 лет. И к таким людям относится один из 24 героев Советского Союза Владимир Леонидович Лонгинов. Я благодарна семье за то, что сегодня вы здесь присутствуете, за то, что, как сказали вы в своем ролике, несете ту дополнительную ответственность перед своими потомками, перед нами, живущими здесь, на территории Республики Саха-Якутия, ну и, наверное, перед всеми россиянами, за то, что сохраняете память о своем родственнике, за то, что доносите до нас эту информацию, за то, что им гордитесь и являетесь истинными потомками победителей. В какой-то момент в нашей стране произошел перелом, и мы перестали забывать, что мы действительно потомки победителей. Мы именно такие люди, которые стали героями Советского Союза. И те, вообще все, кто прошел войну, нам не дают покоя в этом отношении. Они нам всегда говорят, если мы стали победителями, они нам всегда напоминают, если мы одолели врага, они нам всегда будут двигать нас этим вперед, то, соответственно, и вы сможете дальше развивать свою родную страну. Я всех хочу поздравить именно с этим юбилеем, с юбилеем героя. От имени правительства республики на торжественном собрании в честь столетия рождения героя были вручены грамоты и благодарственные письма за вклад в увековечивание имени Героя Советского Союза. С приветственными словами выступили представители двух улусов Якутии, где жил и учился герой – Усалданского и Горного улусов. В год столетия Владимира Лонгинова в республике торжественно проводился слет. Реализован проект «По следам жизни героев». Прошла республиканская спортивно-патриотическая игра «Снежный барс». Презентован стенд о жизни Лонгинова в Министерстве финансов Якутии. На Эсэхе в Горном районе часть программы была посвящена его памяти. В день рождения Лонгинова в селе Барагонцы Усалданского района состоялись торжественный митинг на аллее героев и линейка учеников Мирунской СОШ номер 2. В селе Танда отслужена литургия у церкви, где работал отец Владимира Лонгинова. Во многих селах открыты выставки. Кроме того, в окружной администрации Якутска принято решение об открытии сквера с установкой памятника. Также он является непосредственно первым героем, который родился, вырос и ушел на фронт именно земли Якутии. А именно он истинный герой земли Алай-Флот. На торжественном событии присутствовали родственники Владимира Лонгинова. Владимир Лонгинов из Нижнего Новгорода, Вера Самсонова, Ирина Готовцева, Сусанна Гущина, Екатерина Малешина, Эдуард Пономарев, Николай и Иван Стреколовские. Они продемонстрировали участникам собрания генеалогическое древо героя и рассказали о том, как зародился род Лонгиновых. Очень рада вас видеть, и я очень рада находиться в этот день сегодня с вами. Я внучка Василия, это родной брат нашего героя Владимира Лонгинова. Хочу немножко рассказать о своем дедушке. Он родился в Якутии, как он написал в своих воспоминаниях, всего на 2 года он был старше Владимира, мы вместе росли, вместе играли, спали на одной кровати, в общем, делили радости и горести своей детской, а потом подростковой жизни. Конечно, всех забрали на фронт. И в том числе хотел, конечно, мой дедушка тоже пойти защищать свою родину. Но было принято решение его оставить, потому что он был человек ответственный, незаурядный. И нужно было сохранить, стабилизировать экономическое положение в республике. В годы войны
средства и тем самым воодушевили других трудящихся вложить тоже средства. Это было для создания фонда на то, чтобы организовать танковую колонну, которая называлась бы «Советская Якутия», и помочь фронту, за что потом получил личную благодарность Сталина. Где-то 31 год, уже война закончилась, было принято решение его перевести на Сахалин. В то время Сахалин был совершенно в упадническом состоянии, и можно сказать, что промышленность была совершенно на нуле, и ему нужно было просто поднимать эту промышленность. И он туда отправился с моей бабушкой, где впоследствии родилась я на Сахалине. Он поднимал промышленность, трудился и был очень уважаемым человеком, но при этом оставался простым, открытым, человеколюбивым, вот таким вот человеком. Я рада, что я потомок таких великих людей, потому что в нашем роду есть священники, люди, которые любили Бога, любили людей, ближних своих, любили свою землю. Есть герой Советского Союза, в честь которого мы сегодня собрались, и для нас это большая радость. И есть мой дедушка, человек, который работал в тылу, который был героем тыла. И родился он на 5 Келе, у меня есть свидетельство его рождения, оригинал. Я очень счастлива быть с вами, потому что для меня находиться здесь, на этой земле, это большое благословение и желание огромное. И я хочу выразить большущую благодарность, искреннюю, от самого сердца Министерству по делам молодежи, моим родственникам, вот, благодаря которым я сегодня нахожусь с вами. Вот, спасибо вам большое, и хочу еще сказать одну фразу из Жакитен Маханави. Лонгина Владимир Денисович, командир пулеметного расчета 722-го стрелкового полка, 206-я стрелковая дивизия, 47-я армия, Воронежский фронт, сержант.